Да, сука, дай приеду. Нет. Ты чёрт! Ах ты чёрт! Вот так вот. Спасибо, блин, а я человек взял. Взял? Привет, дорогие друзья! Сегодня опять, и я этот опять всем надоед, надо пиздучи, это Дима со мной опять. Как, я не знаю, как от него избавиться, он опять здесь, короче, на синенькой машине. Ага, видите, что он делает? Жалко, я фак ему не могу показать. Фак. Нет? Никак? Жаль. Все, она не поворачивает так. Отлично, она поворачивает. Что с тобой? Не поворачивает. Ну, тебе, конечно, и член дай в руки, ты его сломаешь. Конечно. Конечно. А вот там иначе он, кстати, разбей. Не разобьешь, лох. Ага, а я не собирался. Меня занесло. Болтик. Блять, отвлекся и прикинь, в КамАЗ въехал. Дурачок, ой, дурачок. Ну подумаешь, мама так называла, и что? Дурачком? Да, а на задний привод? Что это за машина вообще? Ой, Дима. Будь ты мой друг, я бы сейчас так плохо пошутил с тобой. Чего? Не будь ты мой друг, я бы с тобой сейчас так плохо пошутил. Да вам в порядке бреда, представим, что ты не мой друг. Мы идет речь о том, что мама тебя назвала дурачком. Я говорю, кто тебя назвал? Мама? Ты говоришь, да. Она что, заднеприводная? Фу-фу-фу-фу-фу. Ну мы так, чисто по приколу это сказали, ребят, так что сильно-то тоже не... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, красиво, я не спорю. Ты чё, взял? Да. Блох. Зачем ты его взял? Его не надо было брать. А, да? Ну ладно, я туда вниз. Блин, прикольные эти платформочки, а чё они не везде есть такие? Может, новые какие-то? Может быть, новые, да. Ах ты, ага. А как так? Почему я назад с меньшим сопротивлением тебя толкаю, а ты не падаешь? Не знаю. Вот как такое может быть? Вот что это такое? Я надеюсь, ты упал. Да. Ага, да. Да. Ага, спасибо. Говна кусок. Сам-то упал хотя бы? Нет. Ах ты чёрт. Да. Лох. Слишком большой разгон взял. Ой, да чё я такой разгон-то большой беру, блядь? Зачем такой разгон большой берёшь, Дима? Не знаю. Сука, ждёт. Да, сука, дай проеду. Нет. Сука, это козёл, блядь. А я, кстати, вообще ничего не жму. Я тоже. Даже пробел. Хорошо. Да. Пробел не жмет. Не, я тебе серьезно говорю. Конечно, расскажешь. Блять, смотри. Ну-ка дай газу. Я даже видео запишу. Пожалуйста. Вот вторая рука. Ну-ка жми. Где? Газ. Жми газ. Во! А нет, смотри, вот. Пожалуйста, я даже не нажал.
сейчас живу. Да, блядь, дай проеду. Нет. Раз, блядь. Ты чё? Ах ты чёрт! Вот так вот, вы видели, все видели? Я жалился над ним, а он как поступил. Все, вы же понимаете, что ему жопа теперь. А, я упал! Ты не переживай, без тебя справился. Нападение. Ой, блин, я не могу. Ну ты чёрт. Ну он чёрт, вы все видели. А у меня почему-то тут подлагивает, кстати, ты знаешь? Из-за дыма. Из-за дыма в трубе. Там несложный ремень был. Ой-ой-ой. Ну не сложно ли надежда, точно сложно было. Спасибо, блядь, а я человек взял. Взял? Сука, ты козел, блядь. А я не взял. Ой, вот это расчет, пацаны, вот это расчет. Что, грязная игра, хочешь сказать? Да. Не смог остановиться, я просто влетел сюда. Я боюсь ехать сюда. Тебе. Я же знаю, что ты, сука, назад развернешься. Естественно, блядь. Блядь! Все, я отмщен. Хотя ты два раза это сделал. Ладно, можешь извернуться, если хочешь. Не-не-не-не. Уж проходить блядь, надо. Я смотрел, я так этот посмотрел, можно ли к тебе как-нибудь попасть. Ну что, получается? Нет. Ой-ой-ой, здесь не надо так лететь. Я так что-то испугался, что ты этот может исполниться и этот ко мне повернешь. Я вообще-то стараюсь держать свое слово. Не сказал, держи слово. Ну я ж не развернулся, я по дороге тебя посыпнул. Не отчекаешь ли? Согласись. Ну ладно, ладно. Тут согласен. Это разные вещи, ты меня не подставишь так. Прямо задели, да? Посмотри на него. Да, 8 минут. А, я врезался. Я тоже. Немножко было неожиданно, что такая трасса будет. Вниз полетел. Улетел? Ты, кажется, скинулся сейчас. Ты без меня неплохо справляешься. Да. Блин, интересная, красивая карта. Да, не то, что предыдущая. Может, не надо было так подлетать, да? Да, не надо было. Там надо сильнее перелетать. Где стрелочки, там нужно взлетать, Дима. Жестко так. Чем больше разгона, тем лучше. Где фиолетовые стрелочки, ты увидишь. Ну ты врешь, блядь. Да я тебе говорю. Да вот я чек взял. Так нет, так вот тут. А. Тут. Надо разгон взять, сейчас я. Пиздопол. Ой. Эй, дурак. Ну давай. А я Диму подорву. Ладно, так что быть.
Ой, если бы упал. А там можно прямо вылететь нормально, если что. Да. Думаешь, я тут не был как будто. Не знаю, где ты там был. Но меня там не было. Да. Ух ты, блядь, прошел. Ты как думал? Мы там на полжизни, что ли? Сам не проедешь, и мне не дашь. Ну. Естественно. Ты понимаешь, если впереди будешь, ты все равно упадешь. Сука! Так нечестно. Нормально все. Меня подставили. Вернись обратно. Вернись обратно, повторим. Да. Все, я уже чек взял. Я уезжаю от тебя. К маме. Я вообще не сомневаюсь. Какой-нибудь задний привод. Ну ты сам же так сказал, я просто послышал это в такой цепочке, что я могу сделать? Да просто в таком контексте это все было, блядь. Ух ты, блядь! Как закрутило. А там... Не, закрутило. А что уже, сбор чеков? Да не, там еще есть элемент. Ух ты. А вот здесь вот что-то как-то так интересно сделано. Ну, ничего, стыка кидает. Ой! Вот, я почувствую. Я улетел, упал. Упала шляпа. Упала на пол. Хорошо. Мне тоже хорошо. И это шляпки упало. Это как это называется? Называется рукожопчик Дима. Пошел ты в жопу, Сережа. Я там, может, пойду. Блин, а вот это, конечно, интересный момент. Если пригласят. Конечно. Блядь, я упал опять. Упал. О, блин, здесь такой же элемент. Офигеть. Ариго. А, тут три таких элемента, нифига. Ух ты, это как так? Как я на последнем упал? Ну что такое? Ну зачем так сильно торопиться-то? Это потому что я сзади. Чувствуешь мой запах? Нет. Блять! Я пёк даже покинул. Прикинь, обидно. Да блять, что такое-то? Да я опять последний упал. Да что ты будешь делать? Ну как так? Они... Вроде бы ровно шел. А, понятно. Только вот проблема со съездом вообще. Нормально. Нет смысла торопиться. Упал! Прикинь, у чека упал!
Не считаешь ли ты, Сереженька, что этот скилл-тест слишком легкий? А? Не считаешь, что этот скилл-тест слишком легкий? Давай. Езжай сюда, давай. Ты едешь, нет? Да я знаю, что там пропасть, там нет ни хрена. Ну езжай. Да не буду я. Сучка ты. Крашеная. А? Прикинь. Ага, я тоже не долетел. Хотя у меня чуть больше разгона было. Сучара, блять. Димка. Козёл. Не отрицаешь. Да нахрена ты я газовал-то тут так, а? Начали газовать, не надо. А где ты газовал? Вот тут на повороте. Вот тут, да. А я все равно упал бы, у меня соскило прям нормально так. Так что ты мне не помог. Сучья морда, блядь. Я тебе не собирался помогать вообще-то. Ну ладно, пусть будет по-твоему. Я имею в виду упасть не помог. Ой, Дима, а тут прям сама игра зовет меня ехать обратно. Ну это же сложный элемент. Нет, это не сложный элемент. Да я не собирался тебя сбивать, если бы хотел сбить. Да конечно, блять, знаю я тебя, ведь ты же. Собирался я тебе говорю.